Кто же она, чихающая во время дождя? И это самый редкий вид обезьян – бирманская курносая обезьяна. Эти обезьяны имеют необычное строение носа. Из-за этого дождевые капли легко попадают в ноздри, и животные начинают чихать во время дождя. Обитают обезьяны исключительно в Северной Бирме. В основном бирманские курносые обезьяны ростом около 1,5 метра, имеют черный окрас и хвосты в длину, достигающие примерно столько же, как их рост. Эти обезьяны находятся под угрозой исчезновения. Численность данного вида оценивается всего в 300 особей, и их количество все время уменьшается. Основная угроза уменьшения этих обезьян связана с разрушением места их обитания.